Приветствую, смотрите, подписчики, гости канала. Вы на канале Таро Дома. Меня зовут Александра, и у меня для вас прогноз на 25 августа. Это у нас четверг. Смотрим с вами события дня для каждого знака. Так, начинаем с Овнов. Овны первые. 25 августа, четверг. События дня. Что ждет Овна в этот день? Покажите мне. Что ждет Овнов в этот день? Подарочек, смотрите, выпадает. Первое событие. Змея. Это встреча с человеком. Может быть либо по характеру змея, да, то есть с ядовитым языком, острым, либо по году рождения, по внешности, по профессии. Тут уже вам виднее. Так, пока я что-то больше ничего не нашла. Смотрим. Свидание нельзя. Здесь нет. Так, теперь вертикали. Нет, нет. Нет, нет и нет совпадения. Ну, я больше не вижу. Я у вас только два увидела. Значит, первое — это подарок. Вы будете то ли получать, то ли покупать, дарить кому-то, опять же, да, то есть у каждого по-своему проиграется. И встреча со змеей в этот день. Два события. Вот такой день у вас, четверг. Благодарю за внимание и перехожу дальше к тельцам. Тельцы, смотрим, что у вас. Двадцать 25 августа. События дня для тельцов. Покажите мне, пожалуйста. Смотрим, тельцы. Рыба сразу же выпадает. Скользкое дело. Конфликт нельзя. Ключик. Все в ваших руках. Возможности. Деловое общение, бабочка. Солнышко, хорошее настроение. Исполнение желаний, цветок. Неприятность еще может быть. Расческа. Ну, кстати, неприятность — это, знаете, что и гости. Смотрите, гости, солнышко рядом, да, будет хорошее настроение с гостями. И, кстати, неприятность тоже может произойти в гостях или с гостями, да, когда будете идти гостей принимать, если будете гостей. Так, значит, что... я еще не проверила у вас периметр. Сейчас я еще периметр посмотрю и назову вам подряд, что за события.
Так, весы нельзя. Здесь нет совпадений. Периметр не нашла. Получается у вас первое предупреждение: скользкое дело. То есть вас попытаются обмануть, да, втянуть в какую-то схему, в какое-то, не знаю, дело. Вам надо быть осторожными. Это рыба часто показывает обман. Ну, выглядит, конечно, заманчиво, интересно, но по сути, да, по своей является обманом это предложение. Дальше ключик: все в ваших руках в этот день. У вас, ну, также избежать этого обмана тоже, да, это в ваших руках. У вас деловое общение, у вас исполнение желания, гости, хорошее настроение. И, да, вот второе предостережение — это неприятность еще может быть. Да, то есть какое-то небольшое ЧП может произойти. Опять же, да, то есть неприятность может проигрываться и вместе с рыбой. Да, то есть может показывать неприятность какая. Да, то есть скользкое дело. Так тоже может быть. Поэтому это уже только вам будет понятно в течение дня, как вместе они проиграются или отдельно. Благодарю за внимание и перехожу к близнецам. Так, близняшки смотрим. 25 августа, четверг. События дня. Близнецы. Конфликт сразу. Первое событие. 2 меча. Выяснение отношений. Свидание. Ну или если у вас свидания не может быть, тогда это может быть приятная встреча для вас. Удача. И проверяем с вами горизонтали, вертикали. Горизонтали крайней половинки нет совпадений. Вертикали здесь нет, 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 нет. И есть друг. Общение с другом, подружкой. Может быть, кстати, это и будет, да, вот свидание, то есть приятная встреча, да, с каким-то близким человеком. Так, получается у вас в этот день с утра может быть конфликт, да, единственный минус, 2 меча, да, то есть это когда вот люди ссорятся. А дальше у вас все хорошо. Приятная встреча, вам везет, удача, да, подковая, и общение с друзьями вечером. Да, вот у вас единственное предостережение: с утра ни с кем не поругаться вам надо. Благодарю за внимание и перехожу к ракам. Так, раки. Смотрим. 25 августа. События для раков. В четверг покажите мне, что у них будет там происходить, какие события будут.
Ну, что-то я у вас ничего не вижу, не хотят события вам ничего показывать, раки. Пока увидела только флаг. Флаг — это победа, да, достижение, результат какой-то, получение, да, желаемого. Угу. Так, хорошо, проверяем теперь горизонтали, вертикали. Может быть, сейчас здесь что-нибудь еще найдем. Горизонтали нет. Вертикали нет, нет. Колокольчик есть. Угу. Колокольчик — это пустые разговоры, да, то есть будете болтать о своей победе, да, с кем-то общаться на эту тему, обсуждать свои достижения. Так, здесь нет и здесь не вижу. Получается, у вас всего лишь два события показали карты, да, то есть первое — это победа. Ну, зато какие замечательные, да, то есть победа, достижение. Возможно, это событие просто будет самым, знаете, запоминающимся. То есть в голове будет постоянно крутиться только вот это вот действие, это событие. И разговоры об этом. Вот такие два классных события. Благодарю за внимание, раки, и перехожу ко львам. Левушки. Двадцать 25 августа. Августа. События дня для львов. Четверг. Покажите мне, что в львов будет в четверг. Смотрим. События в доме показывает у вас, может быть, какой-то в этот день. Змея. Вы можете встретиться, пообщаться с какой-то змеей. То есть это человек либо по характеру змея, да, вредный, либо по году рождения змея, по внешности, по профессии. Возможно, смотрите, змея будет на этом событии. Да, застолье показывает. Застолье какое-то в этот день, в четверг. Вроде бы дни рождения ваши уже кончились, да, прошли. Теперь уже дело у нас отмечает. Может быть, у вас, у кого-то, у родственников, или кто-то еще до сих пор, да, отмечает свои дни рождения. Победа, смотрите, а может быть, событие — это какой-то результат победы, достижения вы будете отмечать. Подарок. Ну, у вас тут прям все события сводятся к домику. Друзья. У друзей может быть событие. Тут или вы друзьям несете подарок, или друзья вам. Новости. Угу, так, и здесь нет, получается. Здесь нет карточки, мы не можем сравнить. Здесь нет, здесь нет, здесь нет, нет и нет совпадений. Получается у вас, смотрите, как интересно выпало рядами. Значит, у вас какое-то событие в этот день, мероприятие, застолье, подарки, общение с друзьями, новости, достижение, результат, победа и змеи. Да, то есть общение, ну, я думаю, что, скорее всего, это просто кого-то из друзей описывает. Да, может быть, по году рождения змея или связан с медициной, поэтому змея выпала. И вот, да, вот кроме события, да, есть еще какой-то результат, победа. Может быть, кстати, вот эта победа и будет событием, которое вы будете отмечать. Так тоже может быть. Ну, прям событие одно лучше другого у вас.
Благодарю за внимание. И переходим дальше мы к девам. Смотрим для дев события. Так, девы наши, смотрим, что у вас. 25 августа. Августа. События дня для девы. Покажите мне, пожалуйста. Интимная связь. Первое, что выпало, кровать. Ну или, если вам это не актуально, тогда может быть желание с утра полежать, да, не вставать, а еще поспать лишние 5 минут. Поездка, дорога. Встреча деловая. Ну, чаще деловая, конечно. Может быть и просто встреча. Время. Видите, я говорила, что да, хочется подольше поспать, но можно опоздать. Будильник показывает. Тут главное не проспать. Конверт. Это получение. Вы можете что-то в этот день получать. Но точно в руках будете держать какую-то бумагу, документ, справку, может быть, посылку. События еще показывает, может быть. Видите, мог еще получиться череп. Да, то есть, когда я картинку взяла, можно было и так ее положить, и так. Но я первый увидела домик. Если вы первый череп увидели, тогда у вас череп проиграется. Череп может показывать усталость. Ну, или и плохое самочувствие, например, да, когда что-то там болит, ноет, тянет. Тоже может показывать череп. Так, сейчас я посмотрю. Горизонтали нет, вертикали нет. Гости нельзя сложить. Здесь нет и здесь нет совпадений. Получается, у вас в этот день интимная связь или желание, да, полежать, поспать, поездка, встреча, будильник. Следите за временем, можете опаздывать, торопиться. У вас может быть получение в этот день, да, получение конверта. Смотрите, события. События, кстати, ваше день рождения может показывать, да, у кого выпадает, я вас поздравляю. 25 августа, да, вот события. День рождения, да, допустим, и получение конверта, да, получение подарка, как вариант. Так что, девы, такой у вас замечательный день. Да, единственное предостережение для вас – это будильничек. Будьте осторожны со временем. Следите за ним. Благодарю вас за внимание. Дальше перехожу к весам. Знаки от весов до рыбок у меня будут во второй части видео. Ссылочку я оставлю под этим видео в описании. Вы можете прокрутить и найти ее. Или можно еще написать мне запрос в комментариях. Напишите, мне нужна ссылка на вторую часть. И я вам в комментарии тогда оставлю, если вы не хотите искать, не знаете, как искать, в общем, или вам лень искать. Так что жду вас во второй части.